но для нас есть более такая выпуклая принципиальная роль в данном случае, это коммуникационная. Между неправительственными организациями, государственными организациями и церковью. Отец Сергий выполнял в городе Херсоне и в области, и это приносило свои результаты. Первое, понимание у всех граждан, которые живут на этой территории, что церковь толерантно относится к этим больным, что она их поддерживает, что она готова оказывать разную помощь. The и у самых уязвимых групп формировался высокий уровень доверия. And the most were, um, and to и мы ожидаем, что эти способности и подобный подход, отец Сергий принесет на национальный уровень. И подобная модель взаимоотношений начнет копироваться на все регионы Украины. Will for the in Ukraine. И мы предполагаем, что объединение усилий неправительственного сектора и церковного принесет больше результата, чем по отдельности мы приносим. More results, more results, Для нас очень важно, что церковь себя таким образом в Украине позиционирует и показать свои ценности именно в такой форме. Oneself in this, in this, uh, spectrum, um, Прихожане, которые приходят в церковь, по сути, копируют модель поведения священника, church, uh, parish, so they, um, и если про продолжится модуль обучения священников, который уже велся до этого, Тогда намного быстрее общее население Украины получит достоверную информацию о том, как относиться к таким, например, к вещь позитивным людям как им помогать, как оказывать поддержку. Для ВИЧ-позитивных людей в Украине дискриминация является одним из основных факторов по, по препятствию к лечению и получению услуг. discrimination stigmatization is one of the reasons one of the main um, stones that is uh, on their way of obtaining medical treatment on all of the levels к такой, к людей, таким, priest is the quickest so to say um, function that could con contribute to, to understanding even quicker than the social